Итак, всем привет. Люди меня просили открыть третью карту, то есть мои подписчики. Давайте проверим. Ну, это как-то так себе заткнуло. 2000 очков нормально. Там было 15 тысяч долларов. И также там тоже мой подписчик просил также открыть третью карточку. Это, конечно, там второй подписчик просил. Это худшее. 864 жемчуга. Вот такие дела. Ставьте лайки, подписывайтесь. Всем пока.